Всем доброе утро. Мы у студии, у салона с каминами. Меня многие спрашивали, что за фирма, где находится. Это на выезде из Новороссийска после вот Цендолины, или это еще Цендолина, я точно не знаю. Ориентир вот на светофор. Вот там был поворот на светофор, магазин. И вот этот магазин с каминами. Отличается или как вот это? Вообще информации в интернете много, конечно. Ну, и они, может, им тоже, они старшего возраста. Я все. поняла. Вот, допустим, топка, она подового горения. То есть нету колосников. Здесь внутри колосников нету. Вот, чистенькая она. То есть подовое горение. Пламя горит за счет того, что тут специальные отверстия для воздуха. И воздух идет, она забирает снизу, сверху за керамикой и отбивается от стекла, и подача кислорода получается сверху. То есть огонь горит сверху вниз, пламя горит сверху вниз, и дрова более эффективно сгорают. То есть для этих каминов не нужен подсос воздуха Не надо, снизу. Да, он сам берет и сам его перемещает в топки сверху. То есть за счет там именно идут каналы за керамикой, за облицовкой, и он подает его сверху. Кислород поступает сверху и горит сверху вниз. И дрова эффективно сгорают, потом совочек, веничек, там чуть-чуть осталось, смели, выкинули. В колосниках они имеют свойство прогорать со временем, и дрова горят снизу вверх. И получается, у нас середина сгорела, а края развалились, и надо постоянно кочергой подгребать, да, там, где кислород идет у нас с колосника. То есть если вот уже дом, например, уже возведен, крыша есть, возможно этот камин установить? Легко. На любой фазе строительства? На любом этапе, если уже даже построен, приезжает мастер, надо через крышу. Ну, он вымеряет как надо. Есть разные переходники, есть колено, там 90 градусов, 135 градусов, чтобы там влагу не попасть, обойти. Надо, и это если будет камин в центре дома стоять, его ж никак дымоход на улицу не сделаешь. Если он где-то возле уличной стены будет внутри дома стоять, пожалуйста, проходим через стену и по стене дома ведем красивый дымоход из нержавейки, сэндвич. Не вопрос. Делаем все, что угодно. Ну, нам вчера Александр показывал много и разные свои работы творческие, так скажем. Я еще раз скажу для зрителей, что Александр творческий человек. Он художник в 4-м поколении. Вот. То есть он там шедевры прям делает, отделку какую хотите. Ну, я вам показывала из Оникса, вот мы последний делали проект, там шикардосный просто. Спасибо большое, хотя Не бы за за что. краткий обзор. Мы придем еще к Приезжайте, полному, да, расскажем, позже. покажем. Хорошо, спасибо И большое. будет много топок остов у нас разных абсолютно. И печи камины остов будут очень красивые, ориентировочно к сезону. Мы уже заказываем, заказ делаем. И будет у нас А выставочный еще скажите, чьи они? Это фирма воронежская, Остов. Заводу 6 лет, как они начали производить эти топки. Топки идут сейчас на европейский рынок, они готовят сертификаты. Комплектующие немецко-японские, с доводчиками, тросная система. Ребята вообще молодцы, они просто вырвались вперед на голову. У нас просто в зале стоят немцы по 500 000, Шмидт, Шпартерм, они просто на фоне Остова сейчас нервно курят в стороне. Вот так. Они просто встали, потому что есть Остов. Отлично. Поэтому мы и купились тоже. И согласились Ребята на ваш. молодцы. У нас директор был у них на заводе. Он просто в восторге от их технологий. Тросная система с доводчиками. Все продумано. Раз, захлопнулась. Не знаю, как в холодильнике. Приятный очень звук. Для чистки стекла все предусмотрено. Помыли, Отлично. почистили. В угловых там тоже защелками стеклышко отщелкнулось, раз, открылось, помыли, почистили, закрыли. То есть у нас вот, Великолепно. которая будет, она тоже система лифт наверх, и также будет открываться. Да. Ага, вообще отлично. Очень удобно. Керамику, внутреннюю отделку выбираете. Светлый шамот, темный шамот, 3D панели. Прям на выбор, на цену это не влияет. То есть цена как есть, такая именно заводом, производителем, такая и есть. Ну вот здесь тоже
Каминные топки используется материал СТ-20 сталь. Используют только в Брюнер, Германия, и Хоксер, Чехия. Именно эту марку стали используют. 17 лет вообще производства, именно камины вот эти они производят 16 года. Молодцы. Вот, керамическое стекло Япония, да, не керамика. Крепеж, комплектующие Вюрт Германия, шнур Германия, термостойкая краска немецкая. Молодцы. Спасибо. И цена адекватная. Для такого качества каминов цена абсолютно адекватная. Да, цена нас тоже удивила, потому что я предварительно еще искала, находясь в Чехии, еще искала вот камины дорогие очень. Очень дорогие, да, у вас хорошие вот цены. ребята вышли, на ребят вышли европейские производители и тоже хотят с ними поработать. И магазины вышли на Астов, на ребят тоже хотят иметь эту продукцию у себя. Ну, конечно. Просто конкуренция очень хорошая. Вот ребята прям красавцы. И у Всевозможные. них такое оборудование на заводе, там маленький прибор для того, чтобы измерять потоки воздуха, как они, сканер. Там вот такой приборчик, он стоит 2 миллиона. Вот такой вот. И им они все современные вот эти приборы, оборудование, все себе закупили. Там у них на выставочной экспозиции прям готовые топки в действии, дрова, все, куча тепловизоров стоит, там что-то где-то не так, они моментально переделывают, прям у них испытания четкие. Молодцы, ребят. Хорошо, спасибо большое. Не за что. Там 5 раз потопили, черпачок вот этого порошка туда закинули. Такое пламя синенькое будет, сиренево-синенькое. Он размягчает сажу в дымоходе, не дает накапливаться. А если что-то там уже и есть, или конкретно забитый, ну, прям несколько черпачков, и он ее размягчает, и она потом, какая-то часть в трубу, Она какая-то осыпется, часть да? осыпется. Да? Очень хорошее Для средство. У нас чистки. люди каждый год берут, кто уже знает, приходит и говорит: нет, нам вот эти полежки мертвому припарка, дайте ваш этот волшебный порошок. Хороший Очиститель дымохода. Питер делает. В общем, все здесь есть, все И в для чистки комплекте. стекол. Стекла в любом случае будут со временем подкапчиваться. Все зависит от качества дров. Как только дрова чуть-чуть влажные, сыроватые, копоть пойдет. Хоть топка за 500 000, хоть за 20 000, неважно. Стекла будут подкапчиваться. Хотя система чистого стекла не дает сильно закоптиться, она отбивает все равно. Но будет. Отъедает все средства для чистки стекол, попшикали и сразу тряпочкой вытерли, идеально чистое. И вот когда и бывает такой эффект, начинаешь топить, оно раз-раз закоптилось, потом топка нагревается, и вот прям на стекле появляется пятнышко чистое, потом раз-раз расползается, и оно очищается, самоочистка. Да. Вообще здорово. Просто Сколько вот какие нового. дрова, там дуб, береза, сырое, влажное. Как только дрова, же говорю, сыроватые, сразу будет подкапчиваться. И там люди ждут сразу эффект, там сразу сейчас пойдет там жар. Нет, вот пока не вытопится влага из дров, жара такого КПД не получается там полноценного, да, там 75-80%. Так как люди говорят, что у нас идет из дымохода? Дым. Нет, не дым, пар. Пар. Когда дрова сухие, дыма нет. Понятно. Ну, даже костер палите, траву только кинули, сразу дым, или сырые ветки. Как только дрова сухие, дыма ж нет. Наелись антрикотов. Да, вон потом подпишитесь на меня в Инстаграме, хотите, вон посмотрите. Вот, курица еще на следующий день у нас осталась. Вот здесь мариновалась курица, тут остался майонез, специи, грибы туда закинули, бекончиком ленточки взяли, вокруг ножки обернули, в шляпку засунули, 10 минут в гриле. Ничего. Вот такая красота. Через 10 минут. Он запечатывает продукт снаружи, весь сок остается внутри. А как эта вообще штука называется? То есть это Керамический гриль. керамический гриль. Да. Вот, смотрите, пицца. Куски мяса.
рыба в садже, можно в открытом варианте готовить, вот он как на сковородке. Туда кучу травки и готовите, поджариваете. Хотите, накрыли, она подпеклась. 2 курицы одновременно, хоть 4 можно. Одновременно мясо, рыба. Рыбу сняли, тут место осталось, сюда овощи. Непрерывный процесс. Котлеты. А лепешки как там можно Лепешки, печь? буженину. Вот мы по 5 килограмм мяса запекали, шею. 3 часа томится где-то на 120 градусах. И потом получается замечательный кусок мяса. Вот курица тоже вот сидит на банке с пивом. Есть такой рецепт. И картошечка. Вот противеньки фольгированные. Накидали все, что есть в холодильнике, и приготовили. Пироги. Ой, у меня уже слюни текут. Перепелки. Хотите, так готовьте. Ну так, это редкость. Кинули кусок мяса, закрыли, приготовили. Плов вот готовили. Плов получается просто бомбический. Вот от него дымок. Он не дымит, что задыми всех соседей, а так дымок. И при копчении чуть-чуть больше дымка. В интерьер его можно. Он сверху не горячий, а тепленький. Можно встроить в любое дерево, в макуху любую. Если не хотите катать. А так у них у всех в комплекте ножки. Катаете, вон куски мяса. Это вот на дачу выкатили прям на полянку. Сад кинули сверху, овощи. Фаршированные перцы. Там сыр, бекончик внутри. Вообще класс. Креветки взяли в метрах, хвосты. Вот 5 минут на садже. Ну, это фантазия еще должна быть, конечно. Рыбу замариновали, окунь, филешку. Вот на садже пожарила. Отлично. Вот кальмары фаршированные. В легкую. В общем, готовьте все, что любите. Вот куски ребрин с мясом. Тут каждая по 8 килограмм. Вот 3 часа они там томились. Вот такая красота. Вообще класс. Одной закладки угля хватает на 5-7 часов непрерывной готовки. За 3 часа все переготовили, перекрыли вверх, перекрыли низ, доступ кислорода убрали, угли затухли. Они остались. В следующий раз надо, разворушили жменьку нового и опять готовим. Вот у меня купила женщина, хлеб готовит. Они в первый день сразу купили, сразу приехали домой, она видеоотчет вечером скинула. Говорит, смотрите, что у меня, говорит, получилось. Отличная Хлеб вещь. как из русской печи. Пиццу сразу они Девушка, тоже извините, сделали. а Сергея нету, да? Ну, подъедет попозже. Вот курица на пиве, картоха. Мгм. Ну, так. Так, сейчас я поближе покажу, что это за чудо. Да, это чудо. Это вот такой вот керамический гриль. У него в комплекте столики. Угу. Смотрите, вот сюда во внутреннюю чашу насыпается уголь. Вот на дно кладется чугунный полосник. Вот так насыпается угля. Рожек не льем, а сухое горючее, либо феном можно там щепочку, либо куриные пачки картонные сюда. Подожгли, закрываем. На всю тягу открыли, верх на всю открыли. Тяга, как в русской печке, создается. Через 20 минут тут уже будет 300 градусов. 20 минут все. Все, подходите, и как в духовке, тут даже цифра написана. Прикрыли тягу, меньше тяга, меньше температура. Все, прикрыли, там надо 180, надо 200, надо 230, надо 60 градусов. Сделали, кто кашу на ночь оставляет в длинных горшочках, утром встает в 5 утра, там полный горшочек пышной каши, как из русской печки раньше бабушки готовили. Ну, я прям Всё. в шоке. Переготовили все, допустим, за 3-4 часа то, что вы там себе нарезали, намариновали. Все, закрыли низ, закрыли верх, доступ кислорода убрали, угли затухли. Класс. Следующее, рукой его легко можно вот трогать, от него жара нету, он тепленький сверху, ну какой спокойно удержать можно. У нас на даче вот стоит гриль, как проход и стол. Мы рядом сидим. И нет жара, да? Домой приезжаешь, даже вещи не пахнут. Да? Вот так, красота. Под любой навес. Мы человеку поставили в частный дом на 2-й этаж в кухне под вытяжку. Ничего Он себе. делал комплекс себе, и мы врезали в обоим. Вообще, вот такая Отлично, вообще хорошая вещь. тема. Керамика. Это не сталюка. Вот от стали даже вот он продукт по-другому получается в стальном гриле. Вот этот в керамике нет. Пища совершенно другая. Но это мы приобретем уже, наверное, как перед переездом. Ближе. Да, возьмем.
И недорого, главное, вообще. Они разной комплектации. Вот они стоят. Разных цветов, разных размеров, разной комплектации. Можно немецкий есть монолит гриль. Вот как у нас дома монолит гриль, он 150 тысяч стоит в полной комплектации. Там и подставки под казаны, и жироуловители, там, и керамика у него в комплекте, и круглая, и половинки. Мы еще 7 лет назад его брали за 126 тысяч. Сейчас он 150 тысяч. Вот такая штука. У него даже есть окошко, выдвигается такая полоска стальная, туда щепа засыпается и загружается. Делали пиламиду, но мы пиламиду делали не на щепе, а вот как лето, если вишня на территории растет, прям банный веник наламываете с листьями и в горящий уголь. Сверху решетку, и чтобы рыба шкуркой не прилипала к решетке, она имеет свойство такое, да? Прям прутки очищаете от листьев, на решеточку, сверху рыбу, закрываем, 20 минут открываешь, она золотого цвета. И не прилипает вот к сырым веточкам, не гибнет. Класс. Мы сами уже придумали. Здорово. Керамику вешать, и казанчик любого диаметра подвесить можно. Есть вот тут чехол в комплекте, держатель, керамика, двойная решетка, есть с одинарными решетками. Казан можно прям сюда, во внутреннюю керамику, просто подбирать надо. Кто-то, у кого-то бывают вот люди, говорят, у меня казан не подойдет, либо большеватый, либо наоборот маловатый. Я говорю, берете проток вокруг казана своего, раз приварили, закрутили хомутиком, 4 ушка приварили и все. Сюда не жалея его, не щадя, и подбираете посуду, и некоторые у нас прям 2 кирпича во внутреннюю керамику ставят, углем засыпали, сверху на эти кирпичи казан поставили, крышка от казана не нужна, крышка будет вот она. Пока зирвак готовите в открытом виде, как только рис засыпали, закрываем, температуру на минимум, и он там варится. Отлично вообще. Я даже и не видела никогда таких. Можно посмотреть, это вообще большой. Это вот копия бигрина, знаменитое зеленое яйцо. Бигрин, если в интернете открыть его, полная комплектация, там 330 с чем-то, 332 тысячи, по-моему, стоит. Это копия бигрина. Ребята уже наши, новосибирцы, поехали на тот же завод, заказали под своим брендом. У них черный и зеленый. А самый маленький какой? Самые маленькие такие Это по вот диаметрам, зеленый. да, либо вообще вот настольные, вот они маленькие. Тут на одну курицу, либо на один стейк. Ага. Но они без ножек. Вот он, побольше. Чуть был синий, А был цена их зеленый. какая? А, вот Это вижу, 20, 29. 29, да, этот 17 500. Ага. Вообще Там нас нормально. вот берут на подарки, либо летняя кухня у человека. Вот он пришел, Ну говорит, да. у меня жена постоянно в командировках. У меня вот стол, я еду вечером, купил стейк, рыбы или мясо. Пришел, открыл, закинул, сам себе приготовил, поел, пошел. Милое дело. В общем, ребята, магазин классный. Менеджер отличный, так вкусно рассказывает, у меня аж слюнки побежали. Ну и мы, естественно, согласились купить вот такой керамический гриль. На следующей неделе приедем его заказать. Она сказала, что на складе они могут храниться даже целый год. Неважно, когда будет сдача дома, до сдачи дома он подождет. Но мне уже хочется на нем попробовать что-нибудь приготовить. Ну, на этом, наверное, все. И так много получится. Такой небольшой обзор магазинчика и каминов, и грилей. Пока!